Вот приехала Mazda на капиталку мотора. Проблема в шатунно-поршневой группе. Сейчас вот производим съем мотора и будем его капиталить. Mazda БКшка, прикольная машина. Состояние такое средненькое, не сильно сгнила. Видели машины и похуже для ее годов. И вот так будем производить замену шаровой и попутных вещей, так как вышли из строя. Вот болтаются все, стучат, не работают.